как строить еще один интересный график, интересной функции y равно x по модулю. Посмотрим, как он будет проходить тоже этот график, как он зависит от параметров. Давайте определимся со значениями. Видим однозначно, что эта функция постоянно будет, y будет всегда положительный, вне зависимости от того, какое будет значение x. В том, что он всегда будет находиться в положительных значениях y, это понятно. Теперь давайте глянем, как он будет выглядеть, какие будут данные. y и x. Построим табличку. Минус 2, минус 1, 0, 1 и 2. О том, что он будет только положительный, сразу можно сказать о том, что все это будет положительное значение 0, 1 и 2. Построим график этой функции на координатной оси, координатной плоскости. x, y. x равно единичке, y равно единице, y равно двойке. Здесь минус единица, минус 2. Все равно он положительное значение имеет. 2, 3, 4, 5. Отрицательные можно не строить, потому что это график функции будет положительный. То есть вид имеет вот такой. Вроде бы как идет функция y равно x, похоже на то, что только этот участок, который отрицательный, переходит в положительное значение. Еще она чем-то напоминает y равно x квадрат, конечно, только x квадрат у нас не линейное значение, но характер поведения у нее тоже положительный с одной и с другой стороны. Пишем, что это y равно модуль x. Как правило же, она не просто так бывает. Она бывает еще с каким-то коэффициентом. Y равно, скажем, ax. А что множится на x? Пока посмотрим, если а у нас больше нуля, для того, чтобы эта вся функция была положительной. Посмотрим, как будет y, если а равно единичке. И это у нас вот значение. Когда а у нас равно двойке, посмотрим, как это будет устроиться этот график. То есть значение x минус 2, минус 1, 0, 1, 2. И значение y. Минус 2 это будет плюс 4. Все равно будет положительное значение y. А минус единичка это будет двойка. Потому что минус 1 по модулю единица. 0 это 0. 1 это 2. И 2 это 4. Строим этот график. 1 это 2 получается. 2 это будет 4. Мы видим о том, что этот график по своей сути напоминает те графики, которые этот коэффициент, который стоит при x. Он просто приближает эти оси, эти ветки графика к оси y. То есть быстрее растет. Это у нас будет а равно 2. И y равен 2х по модулю. Когда дробное значение, тоже стоит посмотреть на него. Когда у нас а равно 1/2, то же самое построим табличку x и y. Минус 2, минус 1, 0, 1 и 2. Когда равно минус 2, это будет двойка, значит это будет единичка. Минус 1 единица по модулю, он на 1/2, 1/2. Здесь будет 0, тут будет тоже 1/2 и будет единица. График этой функции, обратим внимание, что напоминает все подобные графики, он будет ближе проходить к оси x. Чем дробь это ближе будет меньше, скажем 1/8, 1/16 и так далее, тем он будет ближе приближаться к оси x. В данном случае а равно 1/2 x по модулю. Когда а у нас больше единички, он приближается к оси y. Когда меньше единицы, он приближается к оси x. Теперь давайте посмотрим, каким образом этот график работает, когда у нас будет вот такое выражение. Y равно x минус 2 по модулю. Тоже понимаем, что y будет все постоянно положительным, но как это будет выглядеть реально, как он будет проходить, построим этот график. Возьмем немножко больше значений. X, y, минус 4, минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3, 4. Минус 4 и минус 2 сколько будет? Минус 6. Сейчас мечу сразу 4. Это минус значение. Значение x 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для того, чтобы видеть, каким образом будет происходить изменение самого этого графика, как он сдвинется, проведем базовую функцию y равно x по модулю. Вот это y равно x по модулю. Посмотрим, как он поменяется, когда мы построим новый график. Минус 4 и минус 2, это будет минус 6. По модулю это плюс 6. Минус 3 и минус 2 будет минус 5. По модулю это 5. Минус 2, минус 2, минус 4. По модулю 4. Минус 1, минус 1. Минус 2, минус 3. По модулю 3. 0 по модулю это будет просто двойка. Единичка по модулю получается. Единица минус 2. Минус единица по модулю единица. Двойка. Двойка по модулю будет x равен 0. Тройка. 3 минус 2 будет 1 по модулю 1. 4 минус 2. 2 по модулю. Построим точки, где будет проходить этот график. X равен минус 4, y равен 6. Где-то вот здесь. X равен минус 3, y равен 5. Посмотрим, где у нас x равен двойке, y равен 0. Вот здесь. Здесь единичка, x равен 3, равен единице. Мы даже по вот этим точкам можем сказать о том, что график будет вот таким образом проходить. X равен 0, y равен 2. Вот здесь. И точки конкретные можно через них. У нас клеточек нет, поэтому график будет проходить вот таким образом. Мы видим о том, что здесь у нас будет получаться y равен x минус 2 по модулю. Основной график
сдвинулся по модулю по оси x в сторону положительных x на то значение, которое здесь указано. Посмотрим, как вы понимаете, что если мы возьмем значение плюс по модулю, y равно такое значение, x плюс 2 по модулю, тем будет понятно, что он сдвинется в эту сторону. Для этого еще раз убедимся по таблице, построим табличку и дальше уже строить не будем, но будем видеть о том, что если минус, этот коэффициент значения минуса сдвигается сюда, значение похоже на сдвижку, когда y мы строили, x минус какое-то значение в квадрате, похоже на это все, но только единственное, что там график был не линейный, а тут у нас прямые линии. Значит, x равно, давайте сделаем так, 3, минус 3, минус 4, минус 3, минус 2, минус 1, 0, 1, 2, 3. Достаточно. Когда x равно минус 4 плюс 2, будет минус 2. Сколько у нас будет? X равно минус 4 и плюс 2, это будет минус 2, и по модулю это будет 2. X равно минус 3. Минус 3 плюс 2 минус единица по модулю единица. Минус 2 и минус 2 даст по модулю это 0. Минус 1 это будет плюс 1 по модулю единица. 0 это будет по модулю двойка. Единица по модулю тройка. Тут 4 будет и дальше 5. Давайте построим этот график. Первую точку возьмем, когда x равен 0, y равен 2. Вот здесь точка. Теперь посмотрим, когда y равен 0. Y равен 0, точка x равно минус 2. Вот здесь. Когда равно минус 3, это единица. Через эти три точки можно провести сам график, как он будет выглядеть. Мы убедились о том, что этот график сдвинулся в сторону отрицательных иксов на значение, которое здесь указано плюс 2. То есть y равно x плюс 2. Теперь хотелось бы посмотреть, как будет выглядеть y, когда у нас будет значение перед модулем какой-то коэффициент. Ну, скажем, вот так напишем y равно a и модуль. Пока x по модулю возьмем значение. Если у нас будет если a меньше нуля, то есть отрицательное значение, какое не было бы x, у нас y всегда будет отрицательным. Давайте используем этот график, который мы имеем значение y равно x уже. Построим табличку небольшую. Напишем, когда a нас равно минус единица. Значение x минус 2, минус 1, 0, 1 и 2. Минус 2 будет по модулю 2, но на минус 1 будет просто тоже минус 2. Минус 1 по модулю 1, но на минус 1 будет тоже минус 1. 0 это 0, единичка это по модулю единица, да, на минус 1 будет минус 1. Двойка по модулю 2 на минус, то есть минус. В данном случае мы получаем следующую картину. Это будет минус 1, минус 2, минус 3, минус 4. Минус 1 вот здесь. 0 это точка 0. 1 это тоже минус 1. То есть график этой функции будет проходить таким образом, полностью в отрицательном, в области, где y равен отрицательное значение. Это у нас будет y равно минус x по модулю. То есть фактически он симметричный, график от y равно x, симметричный относительно оси x, перевернут в эту сторону. Точно так же, как мы когда-то строили y равно x квадрат, и минус x квадрат, он тоже был перевернут в эту сторону, потому что там функция всегда положительная при положительном значении коэффициента перед x. А тут у нас отрицательное значение, значит, переворачивает в эту сторону. Мы теперь знаем, что график этой функции практически ведет себя точно с этими параметрами, точно так же, как и ведет себя предыдущий график y равно x квадрат. Ну, естественно, с учетом того, что здесь линии прямые, а там линии не линейные. Давайте посмотрим, каким образом этот график меняется, когда еще дополнительный какой-то коэффициент есть. Если мы имеем вот такой вид, y равно x по модулю, скажем там плюс какое-то значение b. Пусть у нас b равно единице. Как будет выглядеть, или лучше двойка, ближе, так сказать, он более наглядно будет. Как будет выглядеть значение y при вот этих значениях коэффициента x? Это значение x, значение y. Ну, пусть будет x равно, опять же, минус 2, минус 1, 0, 1 и 2. А значение y, если x у нас по модулю положительный, и бета больше 0, y тоже всегда будет положительный. Значит, минус 2 по модулю 2, плюс 2, это будет 4. Минус 1 по модулю 1, плюс 2, это будет 3. 0 по модулю 0, плюс 2, это будет 2. Единица. Единица по модулю плюс 2. Это 3. 2 по модулю 2 это 4. Давайте построим этот график. Мы понимаем о том, что будет полностью он положительный, потому что коэффициент при x при модуле у нас там больше 0 плюс единица. 1, 2, 3, минус 1, минус 2, минус 3, x положительный, y положительный. 1, 2, 3, 4, 5, ну и так далее. Давайте я сразу проведу базовый график, чтобы было видно, как произойдут изменения. Это y равно x по модулю просто. И теперь построим вот этот график, который получили, когда x по модулю плюс b. b у нас равно 2. Кстати, здесь надо написать значение 1, 2, 3, 4, 5. Когда x равно 0, y равно сразу у нас 2. Вот здесь. X равно минус единице, y равно 3. Ну, x равно единице, y тоже равен 3.
и так далее. Поэтому график этой функции будет выглядеть таким образом. Вот он так пошел вверх и пошел с этой стороны. У нас b равно двоечке, y равно x по модулю плюс b. Реально получается то же самое, движется по оси y в положительную сторону, потому что плюс значение b. График полностью находится положительный. Теперь посмотрим, если b у нас будет отрицательный, пусть у нас b равно минус 2, скажем. Построим таблицу и построим этот график, немножко увеличим координатные оси для того, чтобы ближе, больше места занимать. Минус единичка, минус двойка, минус 3. То есть это значение x, значение y. То же самое. Минус 2. Минус 1, 0, 1, 2. Чему равен x? При x равно минус 2 это будет двойка, положительное значение. И минус b это будет 0. Когда x равен минус единице, это будет единица. И минус b будет минус единица. Когда x равен 0, это будет у нас b просто минус 2. X равен единице, это у нас будет минус единица. X равен двойке, это будет значение 0. Ну, давайте посмотрим. Когда x равен 0, y у нас равен минус 2. Когда x равен единице, y равен минус единице. Когда x равен минус единице, тут двойка 0, естественно, пройдет. Вот, то есть график у нас пройдет и таким образом. Это у нас получается график y равно x по модулю минус 2. Видели, каким образом параметр, который находится вот здесь, он двигает основной график по оси y вверх и вниз на то значение, которое здесь описано. Если он плюсовой, значит он поднимает его. Если минусовой, он его немножко опускает. Еще посмотрим такое значение, как меняем этот. Мы уже видели, каким образом он меняется. Коэффициент вот здесь. Если мы здесь имеем коэффициент, положите двоечку, и так далее. Больше единицы, он ближе к оси y. Если он имеет дробные значения, так он ближе к оси x. Давайте построим в качестве примера такую функцию. Y равно модуль большой, немножко меньше модуль, x минус a по модулю и минус b. И тоже по модулю. Так, давайте посмотрим, как он будет выглядеть без... не будем сюда подставлять каких-то значений. Для того, чтобы было более наглядно, опять же построим базовую функцию y равно x квадрат. X по модулю, а дальше будем смотреть, каким образом это все будет происходить. Это y, это x, положительное значение, это отрицательное значение. Первое, что сделаем в данном случае, мы строим функцию y равно x по модулю. Мы ее построили. Это базовая функция y равно x по модулю. Первое, y равно x по модулю. Второе, давайте не будем смотреть на все, а будем смотреть на вот эти значения. Построим график y равно x минус a по модулю. Естественно, вы знаете о том, что если a у нас будет в данном случае с минусом стоит, а какое-то значение, так оно тогда у нас будет не просто так, а сдвинется в эту сторону. Значение a. Весь этот график сдвинется в сторону положительных иксов на значение a. Пока мы ничего здесь не будем менять. Он проходит так же, как этот график полностью. Можно параллельные линии рисовать. Это у нас получается y равно x минус a по модулю. Следующий этап. Делаем то, что находится внутри вот этого большого модуля. Третий этап. Y равно x минус a по модулю минус b. Теперь вот это значение. Видим, что здесь минус b. Что минус b сделать? Он сдвинет этот график по оси y на какое-то значение b. Вот эта точка переместится по вертикали на значение b. И построим вот этот график реально. Так он будет немножко b сделаем больше, чтобы оно не совпадало. Сюда занесем. График будет выглядеть вот таким образом. Параллельно вот этим линиям, которые надо. График мы пока без. Потому что тут у нас нет коэффициент при модуле у нас единичка. То есть мы имеем вот такой график. Y равно x по модулю минус a и минус b. То есть последовать. Последний этап это у нас будет вот такой. Четвертый этап. Мы берем вот это значение по модулю. Y равно модуль x минус a по модулю минус b. И этот модуль большой. О чем это говорит? Это говорит о том, что график этот везде будет только положительный. Реально вот эта часть, которая у нас сейчас находится в отрицательной области, должна быть тоже положительной. Мы теперь отразим вот эту часть, именно вот эту часть. То есть с этой стороны у нас график y всегда положительный, с этой стороны тоже y всегда положительный. А вот здесь вот он отрицательный. Но модуль нам дает такое значение, что модуль всегда здесь будет положительный. То есть мы должны его полностью симметрично отложить здесь. Вот здесь вот параллельно пропущу вот эти линии для того, чтобы понимать, что вот эта часть не меняется у нас. Вот она пошла. Вот это с этой стороны. А та часть, которая была в отрицательной области, y, мы ее должны перенести в положительную часть. Мы ее перенесли. Таким образом, похоже на большую W, у нас будет выглядеть функция y равно модуль большой, маленький модуль x минус a по модулю минус b по модулю. Мы теперь знаем, вот это значение равно b полностью симметрично относительно оси x. Функция является полностью положительной. Такой общий вид тогда получается значение той функции, которую дали нам для построения.